романтические отношения, но до Владивостока это было очень необычно. И ну, все было впервые, и еще регионы не готовы были к этому поезду. А сейчас уже больше, я бы так сказал, чиновного ресурса. Больше установок сверху идет, и поэтому организация другая совсем стала. То есть этот поезд, он намного лучше организован. Но из всех вот наших установок Волгоград самая лучшая организация. Это реально, я вам говорю, это я не шучу. Вы думали, что хуже, чем у вас, не бывает? Да бывает, точно. Я точно это говорю. Мы уже планируем, думаем, что может быть 26-27 год литературный корабль по Волге. Петербург, Астрахань. С остановками, в общем, как в фильме «Волга-Волга». Будем надеяться, что в Волгограде будет остановка. Я думаю, что, видимо, вот эта необычная такая история, она, возможно, и будет развиваться. Потому что таких нет прецедентов книжных поездов в мире нигде нет. Но мы все-таки были самой читаемой страной. И то, что все мы чувствуем, что любовь именно к бумажной книге восстанавливается, она неизбежно будет и приходить. Да, понятно, есть удобство в электронной книге, в аудиокниге, но это немножко не то. Бумажная книга — это 5 органов чувств. Это зрение, слух, вкус, осязание, обоняние. Это другое воздействие, но главное, мозг включается целиком. Не какими-то частями, а целиком. То есть именно бумажная книга является лечением. Лечением. Вот у меня, когда вышла первая книга «Городовская пивойня», тоже 5-е издание, это такой Европакет, она легкая. А первая была где-то по килограмму. И задача этой книги была разбудить самые лучшие воспоминания о детстве. Все, что с нами было до 7 лет, мы забываем на 95%. И есть такое в нейрофизиологии понятие амнезия детства. А вот когда человек читает эту книгу, он начинает вспоминать все самое лучшее, что было в детстве. Причем лавина идет воспоминание. Мистический автофикшн. Что это значит? Факты имеют место, осмысление идет в таком вот, дух времени передать в этом осмыслении. Оно не является автобиографическим. То есть как это проявляется все. А мистический, потому что выводят другие измерения. И когда человек туда выскакивает, в свое подсознание, оттуда, как из рога изобилия, высыпаются лучшие воспоминания. Мне было очень смешно, в 5 изданий, насколько было много отзывов, и когда пошли такие отзывы, что очень здорово восстанавливает сон, я говорю, так она и должна восстановить сон. Когда улучшается настроение, будет сон восстанавливаться. Первый показатель восстановления. И говорит, нет, вы не поняли. Ее достаточно положить на прикроватную тумбочку. И сразу слежит. Не спала 3 года. Подарили книгу, положили на тумбочку, спала как убитая. Ну, я это не могу прокомментировать, но все равно это очень интересно. Собственно говоря, почему надо пробуждать воспоминания? А в головном мозге человека вырабатываются гормоны, которые создают наше настроение, гормоны радости. Вот я много лет занимаюсь зависимостями. Вот все наркотики, все психоактивные вещества — это синтетические аналоги гормонов радости. И когда человек их принимает, он получает некий всплеск. А потом свои перестают вырабатывать. Вот внутренний алкоголь отвечает за стирание плохих воспоминаний. Если у человека хорошо вырабатывается алкоголь, он быстро забывает плохое, не злопамятный. Когда алкоголь не вырабатывается, человек начинает быть злопамятным, в голове у него мысли накапливаются отрицательные, ему надо принять, чтобы как-то отключиться от этого. Вот это вот то, что вырабатывает внутренний алкоголь. Вторая книга, ее нету, к сожалению, сегодня здесь, это военно-медицинская академия, когда человек выходит из счастливого детства и попадает в реальность. И как это детство помогает преодолевать все жизненные трудности. Третья книга, посвященная
посвященный мастеру и Маргарите. Видите, мы жили в атеистическое время, я был тогда не крещеным, я учился в академии, и на 4-м курсе медицинской академии вышел роман Булгакова «Мастер и Маргарита» в журнале «Москва» в сокращении. И для нас это было окно, прорыв в мистический мир. Я несколько раз прочитал роман запоем, потом достал Евангелие, мне стало интересно, что говорит про Евангелие. А потом попросил полный текст мне привезти. И мне из Германии привезли тайно там, на 3 дня поселовское издание, а там были курсивом выделены эти цитаты. Я их выписал и думал, ну по какому принципу сокращали, что сокращали, там мне-то страшно было интересно. И в результате этого получились 3 дня в лунном свете. 3 дня – это 3 дня действия романа. Действие романа происходит в четверг, пятницу и субботу, страстные, перед Пасхой. Но я выделил 5 основных линий, как мне казалось, и книгу эту написал в 1978 году. Сейчас будгаговедение развилось, и вот когда я начал ее перерабатывать, вносить какие-то дополнения, то я учел современное будгаговедение. Но меня поразило, что никто не обратил внимания на те главные линии, которые я тогда увидел. Ну в чем была моя задача? Моя задача была показать непростой путь писателя к Богу. Роман называют сатанинским иногда. Говорят, что темная сила очень привлекательная. Что там нету, скажем, Пасхи в этом романе. Но и много других таких моментов. Я всегда говорю следующее. Вот как вы думаете, а в чем привлекательность темной силы? Ну вот она обаятельна очень сильно. Я говорю, наверное, привлекательный бал сатаны. Когда на очень короткое мгновение, 1 раз в году, из праха поплясали опять в прах. Это что, форма вечной жизни? Она кого-то может привлекать? Нету Пасхи. В конце романа свита Воланда обрушивается в ад. Накануне Пасхи. То есть накануне Пасхи из Москвы исчезает вся темная сила. Ясно понятно, что Булгаков уже не мог как-то восхвалять Пасху. Он показывает это в образах. И, конечно, просто последние черновики Булгакова, Боже, дай сил окончить роман. Он все-таки был верующим человеком, непростой путь у него был. 2 деда, были 2 протоиерея, отец профессор Киевской духовной академии. Вот. Поэтому я считаю, это светлый роман. Благодаря этому роману я пришел к крещению, я лично сам. И я знаю очень многих людей, которые крестились через «Мастер и Маргарита». Вот. Видимо, каждая душа, которая стремится к Богу, она везде будет находить светлые моменты. Ну а та, которая стремится в другое место, нигде их не найдет. У каждого из нас есть светлая часть души и темная часть души. Если потянуть за светлую ниточку, то светлая будет увеличиваться. Потянуть за темную, темная будет увеличиваться. Вот задача литературы увеличить светлую часть души. Так вот, когда мы переживаем эмоции, то выделяются определенные гормоны. Стресса при отрицательных эмоциях и радости при положительных. Если мы потом вспоминаем эти состояния, мы переживаем те же эмоции, 1 к 1. Происходящее событие и воспоминания – одна и та же физиология мозга. И меня удивляет, что это еще открыл профессор Стечин в 19 веке. Никто из врачей сейчас этого не знает. А как вы думаете, этот человек, например, не пьет много лет, а потом увидел сон, что пьет во сне? Что будет с физиологией мозга? Какой-то стоп-механизм перестанет работать, да? Готов к забою. Физиологически. То есть через воспоминания возникают реальные последствия. И поэтому, когда нам плохо, когда мы в стрессе, и мы вспоминаем что-то хорошее, то мы мозг физиологически перестраиваем. Это не просто, вот, что первично, что вторично. Вот считайте сами. А где положительные воспоминания, где их находить? Вот смотрите, ученики спрашивают Христа, что главное в духовной жизни, апостола? А он им говорит, ищите прежде Царство Божие, правду Его, все остальное приложится вам. Они простые галилейские рыбаки, вообще непонятно. Что такое Царство Божие, где его искать? Какая-то гора
пещера, город какой-то. И он нам отвечает еще более непонятно. Не придет Царство Божие приметным образом. И не скажет, что здесь или там. Ибо Царство Божие внутри нас есть. А что делать, чтобы найти внутри? А говорит, это просто, будьте как дети. Ну и все, у них поехала крыша полностью. Как это быть как дети? А скажите, а дети больше радуются? Знаешь, что такое быть как дети? У Паисия Святогорца, у преподобного, есть такая психологическая характеристика. Всех людей можно разделить на две категории. Одни пчелы, другие мухи. Что видит пчела вокруг себя, как думаете? Цветы. И для нее мир цветущий сад. И она говорит правду, что собирает мед. А что видит муха? Ну она же тоже не врет, она это реально то, что видит муха. Это реальная субстанция. Так вот, можно ли сказать, что в детстве мы больше пчеловости? А в Коране постепенно превращаемся, так, познавая мир таких мух, и начинаем видеть во всех мух, и вообще везде мухи, вот, и вообще мы живем среди демонов. А дети живут среди ангелов. А скажите, а какой любимый персонаж русских народных сказок? Кто? Дурак. А в чем дурак-то он был? В чем? Радостный. Смотрите, он прощал братьев-негодяев. Братья постоянно хотели просто убить, уничтожить. Он их прощал. Как у него нервная система работала? Получает невыполнимое задание. Достать жар птицу в контейнерном будке. Или на пол посадить. Вот если бы нам дали такое задание, как бы мы спали? Да нет, и сон вообще не исчез. А тот пришел и заснул богатырским сном. Потому что ждал его конек-горбунок, который сказал: Ваня, утро вечером мудренее. Смотрите, дурак-дурак, конек-горбунок, серый волк, щука. Ну и Василиса Прекрасная тоже не худший вариант. Прямо скажем. А кем становился в конце сказки дурак? В общем, наша речь о том, как он сделался царем. То есть он сделался царем. Ничего себе дурак. Умные братья получили 10 шапок серебра, умные, а этот царем стал. Так кто дурак еще? И мне это очень близко. Мне очень близко это понимание. Как думаете, почему? Потому что я всегда. Основной закон психиатрии говорит: дураки с ума не сходят. Вот с ума сходят самые умные люди, понимаете? Вот вы если попали в это серьезные больные люди, да? Я помню один из первых больных шизофренией, вот у меня во второй книге это описано, там есть часть, которая называется «Живите как сумасшедший», как жить живите как в сумасшедшем доме. Нам с моим напарником дают больного, мы идем на занятиях, беседуем с ним. Профессор математики, Ленинградского университета, умнейший человек, вообще поговорили с ним. Ну, думаю, точно, чушь какая. Ну, профессор нас спрашивает: ну что вы, какой диагноз поставили? Да нету никакого диагноза. Он говорит: наверное, считает, что это карательная советская психиатрия, да, его там загнали сюда. Ну, да, возможно, но мы не нашли. Ну ладно, сейчас я с ним поговорю. И пригласите Ивана Ивановича, пусть он научную папку захватит. Говорит: Вашкевич, помогите научную папку принести моему напарнику. Тот идет, значит, возвращается. Вот такая стопка у него. Папок лежит, вот так вот проходит. И за ним Иван Иванович. Иван Иванович развешивает диаграмму, смотрим, не можем понять, что там нарисовано. Какие-то срезы, распилы. Он говорит: Иван Иванович, а расскажите, пожалуйста, коллегам о своем открытии. Какое вы сделали открытие? Он так: понимаете, говорит, я открыл цикла крокодила. А кто такой цикла крокодила? Смесь цыпленка с крокодилом. И дальше он начинает рассказывать, показывать на диаграммах, и видно, что это безумный человек, безумный. То есть у каждого тяжело больного человека есть свой цикл крокодила. Пока ты с ним его не коснешься, он нормальный. Но если ты его коснешься, то мало не покажется. Вот поэтому не надо ни у кого искать цикл крокодила.
А то потом можно и ноги не успеть сделать. Поэтому надо спокойно ко всем относиться, к людям помягче, на проблемы поширше. И в случае и тебя вылечат, и всех вылечат. Просто даже в советское время, когда все-таки больные люди лежали в психбольницах, 10 психиатров в год погибали в СССР от рук больных. Именно вот таких вот тяжелых больных шизофрении, тяжелых форм. И все убийства были абсолютно эксклюзивные. Мировая криминалистика не знала ничего подобного. Ну, например, вот когда мы учились, у нас лежал один больной, приходит он в институт рационализации и изобретений в Центральной Москве. И говорит, я сделал изобретение, хочу зарегистрировать. А я спрашиваю, а что вы изобрели? Я, говорит, изобрел портативную машинку для отрезания голов. Ему говорят, слушайте, не могу чем было? Нет, вы, пожалуйста, зарегистрируйте мое изобретение. Ну, берите анкету, заполняйте. Ну и, короче, он заполнил анкету, шпыняли по кабинетам по всем. Ну, ходили долго. Потом выходит из кабинета начальника, он с портфелем пришел. И говорит, я ему говорил, а он не верил. А он принес этот экземпляр с собой. И когда он вошел, он говорит, выйдите и не мешайте мне работать. Ну, тот уже озверевший был в эффекте, скакивает, отрезали голову прямо тоже. Я же сказал, что я делал изобретение. Очень удобно, прямо в портфель можно привезти. Поэтому надо быть очень аккуратным, спокойно вообще всегда. Если что-то вот, ну, как бы не идет, лучше не надо туда лезть. Понимаете? Вот мы сегодня на одном из выступлений после этого подходит ко мне такой человек, такой смотрит на меня. А как вы относитесь к коррупции в медицине? Я говорю, знаете, я никак не отношусь, я вот психотерапевт, я снимаю последствия. Нет, ну это же зло. Я говорю, да, там всякая коррупция зло, да, извините, простите, да. Вы слушайте, если что-то мне живот прихватило, сразу. А чего? Ну как? Вы не видите, я вижу эти вещи. Лучше бы не видеть, конечно. Как вы считаете, вот, что такое ветер радости? Ветер радости это что? Ветер радости, что это? Ветер дух, Святой Дух. А как бы я написал, Святой Дух внутри, что было? Что про меня вы сказали? Все понятно. Видно сразу, что психиатрия уже переработала, уже пора его списывать. А как вы думаете, а что такое грех? А промах в каком смысле? Мимо своего счастья, мимо своего благополучия. Вы знаете, вот чем ближе к Богу подходишь, тем проще все. Грех – это талант минус Святой Дух. Ушла из нас любовь, и все наши свойства стали грехами. А как можно исцелять от греха? Ну, только таким же образом. Но это не значит, что это обязательно в церкви происходит. Это может происходить на озере, я не знаю, где угодно, в лесу. Но в том числе и в церкви. А как вы думаете, вот покаяние это что такое? Осознать свою ошибку. Измениться. Помириться с Богом. А скажите, вот больной алкоголизм может осознать, что он алкоголик? Бывает, что осознают. Почему? Бывает, что осознают. Говорят, что мужчина еще возможно, женский алкоголизм раз не лечится, возможно, женщина не осознает. Женский алкоголизм лечится значительно лучше мужского. Это я говорю как человек, который пролечил 150 тысяч больных алкоголизмом. Ну, говорили, у нас база данных есть. Все, один метод уже с вами развеяли сегодня. Нет, дело не в методиках. Женщина вообще дольше живет и вообще лучше лечится по всем показателям. В том числе и поэтому. Почему так говорят? Ну, во-первых, никто особо алкоголизм лечить не собирается. А почему не собирается никто лечить? Это прибыльная вредная привычка. Это как стереотип, на котором сидишь. Да. Ну, даже не потому, что это специально делается. А так завелось. Вот в Китае, в Древнем Китае, была деревня. В деревне был свой врач. Все, кто не болел, платили врачу налог. Когда кто-то заболевал, врач лечил, кормил за свой счет. То есть для врача было личное горе, если кто-то заболевал. Как вы думаете, он рыл землю, врач?
чтобы не было болезни. Откуда пошла поговорка? Болезнь надо лечить за 3 года до начала, а не за 3 дня до смерти. А у нас люди к врачу попадают уже после смерти, как правило. Ну как? Ну кто будет лечить? Александр Сергеевич Пушкин. Зачем стадам блага свободы? Их надо резать или стричь. Ну кто будет лечить? Поэтому больше запоев, больше капельниц. Больше капельниц, больше запоев. А чтобы совесть не мучила? Надо объяснить, когда подготавливают наркологов. Это неизлечимая болезнь. Ну, может быть, все что угодно. Вот 150 тысяч пролеченных, 70% не принимает 20-30 лет. Это не значит, что он не запьет, в конце концов. У меня был один человек, который через 55 лет запьет. Был такой случай. Но, в принципе, ничего, нормально все. Но, в принципе, все это излечимо. Все это излечимо. А что значит излечить от алкоголизма? Ну, как вы представляете? Ну, должна быть воля самого больного или не обязательно? Можно насильственно вылечить. Раз, два, три, четыре, пять. Нет. Нету? Нету. Есть. Ура. Зато какая радость, когда звук опять появляется. Вы знаете, я повторю еще раз, я очень давно занимаюсь, и для меня всегда важен результат. Первое, чтобы перестать пить, надо перестать бороться с тягой и зависимостью. Почему? Борьба – это фиксация. Фиксация – это усиление. За что боролись, на то и напоролись. Как вы думаете, если вам сказать, вот, во все комнаты входи, в эту не входи, о чем вы будете думать? Да вы только об этом не будете думать. Вот когда нельзя, все, конец. А кто будет бороться? Главная в зависимости – это мысли, которые возникают спонтанно или постоянно о выпивке. Ну, например, к примеру. А мысли, они откуда берутся? Откуда берутся мысли? Внутренние бывают мысли? Внешние бывают? Вот всякая ерунда в голову лезет. А внешние от кого бывают? От других людей могут быть? Сердце матери через беду. От Бога могут быть? От лукавого могут быть? И все это винегрет перемешано. Значит, надо, чтобы мысли исчезли. Человек может с мыслями справиться? Нет. А кто может? Господь. Который сказал апостолу Павлу: сила Божья в немощах твоих совершается. Значит, осознал немощь, я не могу бороться, я устал от этого. Господи, если можешь, помоги. То есть это первая часть лечения. Обращение к Богу за помощью. Без веры, без надежды, по нужде. Я устал. Это понятно? Вот если это происходит, то исчезает тяга и восстановится радость жизни. То есть внутренний алкоголь начинает вырабатываться. То есть это реальное чудо. Другим образом ничего не получится. И либо это сразу произойдет мгновенно, либо не произойдет вообще. А сам человек может бросить пить? Но если на остров отвезти, где не курит, не пьют, не принимают, сколько там лет ему надо жить будет? Ну сколько пьет, столько не пить. В среднем. А когда он высадится на большую землю, какая первая мысль будет? Надо отметить. Все как в ЛТП. И срока здесь нет. То есть все возможно. Все возможно. 4-я книга. Кстати, тут как я бросил пить 4-й книги. Подводные лодки. Призрак звезды Полны. Связан с книжным поиском 23-го года. Я не был в Владивостоке 39 лет. И в 23-м году, когда я там оказался, мы поехали на то место, где вот в заводе после аварии стояла моя подводная лодка, остров Путятин. Ну, 150 километров от Владивостока где-то так. И там, на том пирсе, где мы стояли обычно, произошел взрыв атомной подводной лодки при смене стержней. Просто по халатности людей. И, в общем-то, авария эта закончилась достаточно мягко. Но 12 человек, которые были внутри,
они погибли, ну как, в радиации 90 тысяч рентген, куски расплавленные, разбросанные 500 метров по территории были. 2 дня был пожар, радиация 90 тысяч рентген. Вот. Ну, 10 человек лучевая болезнь легкой степени, еще несколько десятков лучевая реакция. Через двое суток, когда все погасили, прошел тропический ливень, всю радиацию смыл в море, море глубокое, через 2 месяца все очистилось. И вот куски этих людей собрали на очень высокой сопке на вершине, 4 метра бетона, 10 метров котлован, 10 кубов такой, 10 на 10. 4 метра бетона, останки, 4 метра бетона. Забетонировали, такую печальную часовню поставили. И вот я поднялся на это место, стою, смотрю, вспоминаю это все. Солнце садится, и с запада наползает черная туча. А край тучи подсвечивается солнцем желтый. А радиоактивный дым, он желто-черный. Вот как российский флаг. Черный слой, желтый слой. Вот его ни с чем не спутаешь, он вообще такого нет дыма. Именно радиоактивный дым. И у меня такое ощущение, я вот молился за подводников, такое ощущение, что я там оказываюсь в этом саркофаге, забетонирован сам, вот там внутри оказываюсь. И у меня ощущение, что конец света, вот призрак звезды Полынь. Вот эта авария была за 9 месяцев до Чернобыля. Как предупреждение, мало Чернобыля его называли. Те же причины были, точно так же все произошло в Чернобыле. Не вняли предупреждение. И у меня такое ощущение, что вот призрак накатывается на землю. Я начинаю молиться, и вдруг я вижу, что во всем мире очень много людей, которые любят Бога. И молятся. И никакого конца света не будет. Конец света — это мы. Только мы его создаем. Мы должны все в уныние впасть в депрессию. Вот это конец света. Пока у нас есть радость, такого никогда не будет. Вот поэтому эти книги, они как бы профилактика, предотвращение конца света. Хотя для людей верующих конец света — это не конец света, это конец тьмы. Конец тьмы. Время в этом отношении, вот все, что происходит в мире, это вокруг этой темы идет. А как мы узнаем о приходе Антихриста? Мы узнаем, нет? А он разве не пришел? Ну, В понимаете, в чем Евангелии дело? Иоанна написано, как мы узнаем. В апокалипсисе. В Апокалипсисе. Нет, вы знаете, это очень конкретно. Нет. Наведывается. Ну, он периодически приходит, но тут вопрос, сможет ли он... Нет, что ему надо Антихристу конкретно? Значит, это то, что понимают и признают мусульмане, христиане и иудеи. Одно и то же. Вот вокруг чего выстроена вся эта штука? Ему надо 3-й храм царя Соломона. 2 храма, которые были разрушены, и 2000 лет нет 3-го храма. 3-й храм, у евреев нету храма. У них есть 613 правил талмудических. Без храма 90 только. 2 раза в год им надо храм. Храма нет у них 2000 лет. Храм, синагога не является храмом. Это место молитвы. Храм только на камне, где Авраам Исаака приносил. Храмовая гора в Иерусалиме, там стоит мечеть Амара с золотым куполом. Значит, разрушение мечети Амара. И там стояла святая святых. Ее долго строить будет святой святых? 1 ночь. 10 на 10 на 10. Все готово для этого. Храм царя Соломона — это 500 метров на 400. Это огромный комплекс, где множество всяких вот подразделений. Но здесь камень. И вот на этом камне должно все быть. Святая святых стоит. И там он должен быть провозглашен, вот в этой точке. Ну, то есть первое, что мы видим по телевизору, что какая-то, скажем, ракета арабских террористов попала, случайно ее сбили, упала в этот храм и развалила его. Накроют куполом, утром откроют, он будет стоять. Вот когда это произойдет, вот тогда пойдет эти 7 лет. Хотя 7 лет мы не знаем, 7 или 70, мы точно не можем это сказать. Но именно вот прям по телевизору покажут. Ну, есть такие моменты, там есть очень сложный обряд освящения этих камней, этого камня. Его осветили уже. 23 апреля прошлого года. После дня рождения Ленина сразу.
5 утра на Илионской горе принесли в жертву, надо было рыжие телицы. Их выводили лет 20, там ни одного волоса белого должны. Там у них вот этот обряд, он очень жестко регламентирован. 9 священников они подготовили для службы. Это готовность. Ну, несомненно, готов и кандидат, но просто получится или нет. Хватит ли искусственного интеллекта, потому что он будет там главным фактором. Ради интереса, кто интересуется, посмотрите. Бразилия, 3-й храм Соломона. Там учебный храм был построен в Бразилии. И там готовили вот этих священников. И планировали они это в прошлом году сделать. Ну, а что им помешало, как думаете? Война. Мусульманские страны. Война для чего начнется? Ну, чтобы те, кто будет потом возмущаться, чтобы сразу их нейтрализовать. Ну, пока Иран, с Ираном пока не решит вопрос. То есть Иран пока не могут его никак. Как вы думаете, вот наши знают эту историю? Знают. Знают. Иранцы знают? Знают. Мусульмане знают? Конечно, знают. Знают. А вот то, что идет здесь, это и есть, собственно говоря, вот попытка продвинуть вот это вот, ну, скажем так, сатанинское начало. Это не какая-то война между какими-то народами или чем-то другим, нет. Это сатана с Богом борется, а поле битвы сердца людей. Вот эта книга, она как антидот от этого. Следующая книга, которая выйдет в этом году, будет называться «Ветер радости под черной тучей». Это будет 5-я книга. Она готова. Сказочная повесть, которую я писал на подводных лодках. С какой целью? С целью выжить. Вот какие подводные лодки, я служил на дизельных. Вот в этой книге это все описано. Ну, сейчас таких нет уже лодок. Таких уже нету. Тут будет отдельная глава, посвященная борьбе с крысами. Как я ловил крыс, с тараканами. Походы в море, в Индийском океане, до 60 градусов температура в надводном положении повышалась. Там 2 часа и люди теряли сознание в лодке. То есть мы шли в составе надводной эскадры, потом несколько раз удирали, там маленькие автономки. Надо было скрыться. Везде эскадра НАТО, наша эскадра идет, мы друг друга все время провоцируем, прячемся, так играем в войну, но у всех ядерное оружие на борту. Вот. Сейчас таких лодок нет. И 3 аварии. Пожар, затопление 2-го отсека на глубине 120 метров и столкновение с другой подводной лодкой. И я не крещен. И мне было важно, как Бог меня вел, когда я еще не знал Бога и не понимал его. Следующая книга, над которой я работаю, называется «5 столетий жизни человека». Наполовину я ее сделал. Я старший психоневролог Тихоокеанского флота. После ухода с подводной лодки, которую не восстановили. У меня территория небольшая, от Владивостока до Камчатки. Я один. На мне все аварии, я МЧС, и психотерапия, и психиатрия в одном лице. У меня мощный инструментарий, исцеляющее слово. То есть я должен приехать в горячую точку с исцеляющим словом. Как вы это настроение чувствуете, что нужно сказать в этот момент? Как вы, вот, о чем? Как вы это чувствуете? А в этот момент ничего не скажешь. Просто, ну так получилось, я тут, как говорится, не виноват в этом. Но у меня такая способность была, ну так вот, я таким родился. Снимать бури. Любые. Руками? Да нет. Словом? Да нет. Можно не так. Ну, руками слово, чтобы не пугать. Вот когда боль снимешь, тогда можно все что угодно говорить. Понимаете, да? Но я имею в виду какие боли. Вот умирает человек от онкологии. Последние дни жизни. Наркотики уже не действуют. Он просто ничего не могут сделать. Ну а что? Мной что двигало? Ну вот жалко человека, хочется ему помочь. Но это тяжело, как думаете? Ну, в принципе, так не бывает, чтобы вот из ниоткуда пришло. Понятно, что Господь это все делает. Но человек тоже как бы попадает в эту цель.
И когда я проводил лечение, у меня были большие аудитории, и вот я выхожу, ну и вот рассказываю, что сейчас вот вы бросите пить, у вас это пройдет, это пройдет. Ну так, наверное, скептически смотрят на меня. А как вы это нам докажете? Я говорю, да не буду доказывать, вы придете домой, увидите. Нет, а вы можете что-то нам показать, а что вы хотите? На что вы можете? Я говорю, я ничего не могу. Ну хотите боли вам сниму? У кого что болит? Они замолчали, они все слушают меня. Значит, я говорю, ладно, то, что болит, это же ваши боли. Вот сейчас они у вас пройдут. Опять все идиотики слушают. Я говорю, ну скажите, встаньте, у кого прошли? У меня зубная боль прошла. У меня голова болела с утра. Слушайте, у меня прошла. Я смотрю, народ начинает бледнеть. Я говорю, все, достаточно. То есть это способность каждого человека. Я, когда у меня было время такое, возможность, я учил людей. И самое главное при восстановлении нервной системы, восстановлении сна. Вот восстановление сна – это восстановление центральной нервной системы. Вот у меня бабушки, которые по 20 лет сидели на снотворных, по своей команде засыпали стоя. Самовнушение, так они это делают. Это возможность любого человека. Любого. Но этим никто не занимается. Почему? Потому что самовнушение, оно бесплатное. Вот почему у нас перестали вот лечение голода? У нас в Советском Союзе был центр, 50 клиник у профессора Николаева, 30 докторских, 300 кандидатских. Психиатрию лечили, голод. Тяжелейшие формы шизофрении, которые не лечились медикаментозно, 40-50 дней голодания. 10-15 лет ремиссии. Невроз навязчивых состояний полностью выходил. Нервная анорексия, дефицит массы тела. Чем лечили? Голод. Выключали компьютеры, включали. Просто, ну представьте, 30 докторских и 300 кандидатских. Физиология голода была советским ученым изучена до клеточного уровня. Даже было доказано, что если человек голодает 3 недели, то он переходит на хемофотосинтез, начинает из воздуха получать вот эти полезные все вещества, как растение. Вот. Значит, следующая книга, если я буду жив к тому времени, у меня будет называться «Ветер радости, оставь надежды всяк сюда входящий». Все названия оксюмороны, несовместимость. Горячий лед. Какой горячий лед? Оставь надежды всяк сюда входящий, это на вратах ада у Данте написано. Божественной комедии. Следующий будет битва со змеем. 8-я, а 9-я туманы нашего времени. Это самое сложное будет книга, потому что все люди пребывают в туманах. Только любовь может разогнать туман. Вот как разгонять туман? Все очень просто. Будет Святой Дух внутри человека, он будет как у Христа за пазухой. Вот эти внешние мысли внутрь не проникнут, его будут сжимать. Его будут провоцировать со всех сторон. Но внутри у него будет спокойно. Вот костер горит, лесу комары отлетают. Костер гаснет, комары налетают. Покаяние – это восстановление потерянного смысла жизни. Смысла жизни. Не видение грехов, не борьба с грехами. Смысла жизни, иммунитета, общего, духовного. И когда человек это делает, то навигатор у него наводится. Для чего мы будем вообще прав? Как вы думаете? Одна цель, только одна цель. Чаю воскресения мертвых и жизни будущего века они. Вечная жизнь. Для чего мы крещаемся? Соединяемся с Христом. Восставление грехов, жизнь вечная. Вечная жизнь. Вот когда у человека есть ощущение вечной жизни, у него никогда не произойдет разочарование в смысле. Это будет один человек, который знает, все, что он делает для вечности. Это один человек. А тот, у кого нет этого, будет беречь жизни все. Но беречь жизни все, оказаться на прошлом что надо сделать? Побольше съесть. Я помню, в академии нас водили на экскурсию, приходим на пивзавод. Выносить было нельзя, там пить можно было. Как думаете,
Сколько принимали? И потом, обнявшись друг друга, вытаскивали из завода. А когда на мясокомбинат, тогда что было? Потом дня 3 есть никто не мог после этого. Но это же человек, понимаете? Можно задать вопросы, кратко, наверное, да? И будут вопросы лишние. Потому что у нас реклама. Я не нарушаю, конечно, регламент. Да, мы можем задать вопросы, но должны Вопросы, давайте Вопрос. вопросы. Да, смотрите, вопросы можно не задавать. Почему не сдалось? Ну, я легче будет. Да мне никто ничего не обещал. Вы не обещаю. Все меня грабят. Почему должны делать для меня исключение? Да. Это «Не бойся, я с тобой». Помните такой фильм? Нет? У меня есть вопрос, Алексей Юрьевич, потому что я представлюсь. Меня зовут Даниил, я поэт и член Украинского отделения СПЛ нашего. И вот такой вот интересный вопрос для вас. Как вы считаете, надо ли современному человеку больше изучать? Надо ли человеку современному больше изучать Святое Евангелие? Просто вот я столкнулся с такой проблемой, то что я очень часто делаю религиозные отсылки в своих стихах, а последняя моя поэма в принципе строится на евангелическом сюжете. В центре 8 главы находится сюжет с распятием Христа и сцены, когда возле креста стоит мать Христа и апостол Иоанн. И то, с чем я сталкиваюсь, люди не понимают большей части этих отсылок. Вот как вы считаете, может они как-то чувствовать будут это, надо ли им понимать эти отсылки? Другой моей поэме нам вообще полное непонимание, потому что в ее сути находятся лингвистические особенности книги Даниила, потому что там несколько глав написаны на арамейском, а несколько на иврите. И вот как я отражал. Я думаю, это вообще не сработает, большей частью. Не сработает. Вот у меня в этих книгах о Христе где-то очень мельком исподволь. Здесь надо очень аккуратно это делать, потому что любая прямая, вот как у Булгакова, там все, там в Евангелии нет такого сюжета. Но там дух Евангелия заложен. Дух можно вкладывать. Но если прямо делать сюжетно, то это не сработает. И чтобы человек стал читать Евангелие, он должен получить импульс сверху. Вот как приходит вера? Вот мой любимый Клайв Стейплс Льюис, который был атеистом, он был другом Толкина, 2 профессора, филолога английского университета. Толкин, да, он католик ревностный, ежедневно причащался, а Льюис атеист. Он страшно расстраивался. И как он пришел к вере? У него есть такая биография, его литературная, Толкина, «Настигнутый радостью». Он говорит, однажды я вошел неверующим в простой английский трамвай, а вышел верующим. И ничего не случилось. Ничего не произошло. Бывает кто-то после стресса. Ну, у меня, вот как я крестился в 1982 году, мне было 25 лет. Тайно на дому, 3 раза за год ты должен креститься. Забыл. 2-й раз. А 3-й я чувствую, что что-то надо делать. И потом, это будет 6-й книги у меня. Это меня спасло. Спасло от смерти. Реально. Конкретно. Я там описываю эту историю, как это произошло. И тогда я этого не понимал ничего. И я не знал, зачем креститься. Мне когда священник спросил, говорит, ты-то как вообще сам? Я говорю, ну, я не знаю, ты хочешь креститься? Я говорю, понятия не имею. А зачем ты крестишься? Он говорит. Я говорю, мне команда пришла. Он говорит, какая команда? Но я ему рассказал, говорит, ну вот понял, все, крестил. Не стал вопросом задавать больше. Понимаете? Это такой вопрос, вот, ну, духовная жизнь начинается, когда благодать не уходит от человека, в душе накапливается. А первый барьер, который человек берет, осуждение. Чтобы исчезло осуждение ко всему, в том числе к сатане, к самому.
к злу, к добру, ко всему. Просто в мозге выключена эта плата. Это невозможно психологически сделать. Но если мы просим Бога постоянно, Господи, дай благодать, не осуждение, это приходит постепенно. Конечно, те, кто причащается перед чашей, очень это здорово и эффективно действует. Это очень сильно срабатывает. Но, когда мы начали стучать, мы не ждем результата вообще. Вот когда полезно будет, тогда и сработает. Просто мы однажды вдруг увидим, что мы никого не осуждаем. И у вас начнет костер души разгораться, и комары эти все полетят прочь. Вот пока этого нету, это все бесполезно. А скажите, человек может один простить другого? Простить. Может. А потом ему скажут, а знаешь, что он про тебя говорил? Никак. Как прощение? 20 лет прошло, простил, забыл. А знаешь, что он про тебя сказал? И что? И ку-ку. Понимаете? То есть, с одной стороны, наша чуть-чуть крыша съехала, а с другой стороны, чтобы сверху благодать. То есть я не верю в реальные изменения без таинственного воздействия. Вот если его не будет таинственного воздействия, не будет изменения. Психология работает, знаете, от чего работает психология? От одного фактора. От сострадания психолога. И чем больше у психолога сострадания к тому, с кем он общается, тем будет лучше эффект. Методики не сработают. Если сострадание, то и методики не помешают. Если сострадание, то и без методик будет. Выслушай. Человек выслушал и стало легче. А другой так выслушал, что я не живой ушел. Бывает такое? Ну, вот это все совершенно не так. Потому что вот ветер радости, для меня важно, чтобы литература вечности была. Это то, что уходит в таинственную часть. И воздействует таинственно человека. Исключительно в светлом понимании. Понятно, нет? Литература вечности. Еще раз, пожалуйста. Не совсем понятно. Я понял, поясню. Еще раз. Вот одна книга 2000 часов. То есть я каждый день 5-7 часов за письменным столом должен сидеть. Почти 2 года. 20 переписок. Последние привычки я делаю на слух, чтобы звукоряд выстроить. Все книги из 5 частей, в каждой по 13 глав. Они все такие вот. А роман в новеллах. Почему не в рассказах? Новелла начинается с конца. У меня название — это последние строки, то есть они все закольцованы. И в результате это очень меняет саму структуру изложения, можно и так делать. Рассказ, он очень свободной формы может быть. И вы знаете, вот никто этого не видит. Это хорошо или плохо? Хорошо. Это супер. Значит, это органично вписывается. Никто ничего ни разу не сказал это. Вообще люди этого не замечают. Поэтому таинственное воздействие должно быть. И вы почувствуете воздействие ветра радости. Оно абсолютно будет неадекватно. Просто вдруг вы выйдете из тяжелейших кризисов сразу же. Потому что почему-то вам стало легко. Потому что ветер радости наполнил душу. То есть Святой Дух сошел. То есть идея понятна? Да. То есть это состояние души автора. Литературная сумия. Вы про сумию слышали? Нет? Вот про китайскую древнюю живопись. Когда состояние художника передается кисточка с тушью, папирус, техника высочайшая, там ничего не нарисовано особенно, штрихи. Но когда человек смотрит, и он на него это как-то воздействует. Вот будет одно из изданий этой книги величайший художник нашего времени, ну я его так считаю. Черкасов Сергей Михайлович, художник из Владивостока. Я считаю, что он по таланту равен Ван Гогу. 3000 картин в крупнейших музеях мира, включая Эрмитаж, Русский музей. Вот. Он, когда прочитал «Ветер радости», он сказал, я вообще 20 лет он был главным художником Дальневосточного книжного издательства. Он говорит, я не сильно уважаю современную литературу. И он говорит, 20 лет не оформлял. Давайте я полностью оформлю «Ветер радости» своими картинами. Там картины просто, это просто, вот смотрите, картины. Корабли Черкасов. На одном худсовете ему надо было дать заключение по картине одного адмирала флотского. Я говорю, смотри, корабли там такие, вообще просто. Каждый винтик прорисован.
геометрический чертеж правильный. Думаю, боже, что мне сказать-то? Думаю, как надо что-то хорошее сказать. Я говорю, понимаете, корабли этого автора дойдут до намеченной цели, а корабли Черкасова утонут прямо у пирса. Они все дырявые такие. Все, время истекло. Огромное спасибо всем, кто пришел на встречу с автором Григорием. А в это время наши автографы для автографа. Вот. Все подписали. Дорогие друзья, вы находитесь в замечательном историческом месте, памятник культурного наследия регионального значения. Первый Международный военный Ленинграда был построен в 1950 году. Был закрыт в 90-е годы из-за аварийной ситуации. Комитет культуры специально сделал и собственник выехал в Англию, специально продается. Но поскольку уже Казан пригласили в магазин, то было принято решение перевести этот магазин, прошли все круги, согласования и так далее. И вот 10 лет уже магазин открыт. Почему я это сделала? Это непростая задача. Дело в том, что мой папа 29-го года рождения жил в Слободе, когда Сталинградстрой начал работать и строить первую улицу мира у нас в СССР, то мой папа пошел подсобником работать, поскольку старшие братья были на фронте. И он вместе с военнопленными немцами был подсобником и строил это здание. Здравствуйте. Спасибо, Надежда. Григорий Игоревич, огромное спасибо, что вы приехали в составе этой экспедиции «Книжный поезд», посвященный 70-летию Великой Победы. Благодарю вас за такой рассказ, за такую встречу. Вы Александр Тропин, директор этого лицея, мы мечтаем теперь о том, чтобы это было на постоянной основе. Мы вас ждем. Я сказала о том, что вы будете здесь своей хорошей единомышленницы, соратницы, это Григорий, замглавы. Она передает вам большой привет и слова благодарности. Поскольку это 300 километров отсюда, не смогла приехать, она будет, я не сравниваю детей, вывезла на вашу встречу, но нет такой возможности. Передаю, извините, значит, я расскажу, что там. Для вас лично самопляс. Для вашей матушки. Это то, что как раз надо. Да. Для вас передаю ручной работы, перчатки пуховые из козьего пуха. И вот такая коза сделана в Доме творчества Урюпинского. Как раз для домочек. А это об Урюпинске, самом лучшем городе провинциальной России. Да, если что, просим все и увидим в Урюпинске. А можно я наверное сказать? Вы знаете, вот это, наверное, вот из того, что я видел, это один из самых красивых магазинов. Мне очень нравится дом книги на Невском, но это очень красивый магазин. И чтобы вы знали и понимали, что вообще занятие книготорговли – это самый убыточный вид бизнеса, который можно представить. Потому что аренда вот этого вот всего, то есть никакая торговля это не покроет. Это всегда ты будешь в убытке. Поэтому только энтузиазм, преданность и любовь к родной земле может на это подвигать. Поэтому я буду по возможности, мне здесь очень комфортно, я буду на рыбалку заплывать с вами по каналам на своей подводной. Спасибо большое. Очень тепло, очень здорово. Да, Автограф-сессия. А где мы будем это делать? Здесь? Все, отлично. А запись где можно будет это посмотреть, встречу, кому не повезло и тут не пришел?